Что? Окей, я понял, что надо делать. В камине в 6 утра. Подожди, я закрою дверь. Твой муж тебе доверяет, не делай так. Это последний раз. Ты всегда так говоришь. Твой босс опять задержал тебя на работе. Это последний раз. Я ненавижу, когда он так к тебе относится. Поверь, он очень требовательный. У нас конец рабочего дня, и он всегда почему-то задерживает меня. Ладно. Дорогой, мне кажется, я беременна. Неужели? У нас получилось! Я думаю, у нас не получится, ведь у тебя такой короткий крючок. Наш ребенок будет самой лучшей клубничкой на свете! У камина в 6 утра. Поздравляю! Ваш ребенок родился здоровый! Дайте мне моего ребенка! Что это? Почему я держу банан? Клубника! Какая-то ошибка, я сейчас все объясню. Что ты объяснишь? Я клубника, ты клубника. Как у нас мог родиться банан? Я не знаю, как так получилось. Почему он копия? Точно твой босс. Какая же я шлюха. Ты шлюха! Я всем рассказал, что у меня будет ребенок, а теперь у меня в руках вот это! Что за ужас? Что мне теперь делать? Я бы сделал... Она